Привет, друзья! Сегодня хочу обсудить с вами такую тему про наши цели, наши желания, наши амбиции. В последнее время сталкиваюсь с такой ситуацией, когда человек боится продолжать развивать себя в сторону амбиций, в сторону желаний. Сталкиваюсь очень часто с такой мыслью, что если я что-то пыталась, например, прожить, и у меня не получилось, хотела получить желаемое, но никак все-таки не реализовывалось это желание, не приходила к своей мечте, то якобы я тогда соглашаюсь на что-то минимальное, так уж и быть, пусть это минимальное будет. Раз я сейчас согласилась на минимальное, то это минимальное поможет мне в дальнейшем как-то продвинуться уже к своим амбициям и к своим желаниям. Смотрите, здесь есть очень тонкий момент, с которым нужно разобраться. Во-первых, если у вас есть желания, мечты, от которых вы решили отказаться, то мне нужно вам кое-что рассказать, что ни в коем случае отказываться от своих желаний и от своих амбиций нельзя. Запомните, что этого делать нельзя, потому что это все приводит к некоторой глубинной апатии, глубинной депрессии, к полному разочарованию, к полному вообще нежеланию жить. Это все начинает в жизни переворачивать. Вы сразу уходите со своего предназначения, уходите со своего пути, начинаете двигаться не в ту сторону, все идет к разрушению, болезни и так далее. То есть это не ваш вариант. Все, кто сейчас смотрит меня, я вам хочу сказать, что даже если ваше желание не реализовывается, даже если ваша амбиция настолько велика, вы сейчас, может быть, сидите на каком-то обычном стульчике, а ваши амбиции говорят о том, что вы должны в это время на Боинге лететь, ничего страшного нет, нужно в этом просто разобраться. Давайте возьмем эту тему за основу сейчас и в ней просто разберемся. Все возможно. Поверьте мне, что все миллионеры, миллионеристы, все директоры планеты Земля стали этими директорами только лишь благодаря тому, что они самые свои сумасшедшие идеи не похоронили, что они самые свои сумасшедшие идеи брали в реализацию. Только тут некоторый есть нюанс, что они это брали в реализацию, у них процессы произошли несколько быстрее, чем сейчас у вас они происходят. Почему у вас происходит медленное замедление процессов, как будто бы амбиции, знаете, как будто все это отложилось в долгий ящик, это будет не скоро, не долго, точнее, это будет не скоро, долго, и не знаю вообще, насколько это вообще реализуется, либо нет. Давайте пойдем просто по этапам. Начнем с этапа номер 1. Значит, ваши амбиции, которые у вас есть, и ваши желания, которые появляются у вас в фоне каких-то, в виде каких-то воображений, которые вы рисуете внутри, в себе, в голове, там происходит некоторый процесс. Это некоторая связь с вашим бессознательным. Наш неокортекс, наша система лимбическая, рептильная, мы имеем даже не то что тройное строение мозга, а пятиотдельное строение мозга, еще психозащитные реакции у нас имеются, некоторая система психозащиты, и сейчас выстраивается осознание, новый уровень мозга. Давайте разберемся. Смотрите, когда мы имеем амбицию, мечту, и мы периодически так закрываем глазки и мечтаем о ней, и попадаем в это состояние благости, в это состояние какой-то мечты нашей, это состояние дает нам некоторую внутреннюю энергию и дает для бессознательного посыл. Потому что связь вашего неокортекса с вашим бессознательным происходит как раз с помощью тех картинок воображения, которые вы настраиваете. Потому что ваше бессознательное – это крокодил, который не умеет ни читать, ни писать, ни говорить. И вы крокодилу тут что-то патя, и он такой на вас ничего не понял. О чем она? Крокодил считывает, в принципе, отлично картинки, образы. Крокодил, если вы с ним синхронно сонастроились, будет вас слушать. Но этому я учу на обучение, чтобы он начал слушаться, наш крокодил нас. Поэтому не факт, что ваш крокодил вас вообще слышит.
Поэтому смотрите, какая взаимосвязь. Ваши мечты, ваши картинки, которые визуализируются у вас в голове, они приобретают некоторую мыслеформу. Эта мыслеформа периодически у вас появляется, и к вашему крокодилу, внутренней бессознательной части рептилии, дает сигнал, что вот нам бы на морька, а на морьке это яхточка, а прилечу я туда на Боинге, и как мне вот хорошо и прекрасно себя чувствовать в этом, вот. И мы видим, крокодил получает информацию. Что дальше происходит? Все это создает некоторое состояние вам прекрасной энергии. В этой энергии нужно научиться жить, в этой энергии нужно находиться. Эта энергия, это посыл, это движение, это вообще то, что направляет вас и то, что вас будет вести и выводить. От этого отказываться ни в коем случае нельзя. Нереализация ваших желаний происходит только лишь по той причине, что мы с вами неверно выстраиваем дальнейшие шаги движения к ней. Потому что мы разочарованы, потому что мы сталкиваемся с сопротивлениями бессознательного, потому что нам крокодил делает нам какие-то подножки, мы спотыкаемся, падаем, не приходим туда, думаем, что все, значит, от глобальной цели, идеи, моей амбиции нужно отказаться. Она неверная, она касается не меня, она какая-то откуда-то появилась, а еще мама с папой говорили, что этого не нужно делать. В общем, у нас миллионы причин, чтобы туда не двигаться. Но как раз разбираться нужно с этими причинами, которые нам не разрешают туда двигаться. Потому что на пути разбора этих причин мы будем себя усовершенствовать. Мы наконец-то будем выстраивать эту правильную линию движения. Потому что, смотрите, существуют такие очень важные принципы. Изначально амбиция должна быть. Изначально визуализация этой амбиции тоже должна происходить. Изначально мы с вами должны понимать, что если устраивается какое-то долгое сопротивление, если я внутри ощущаю какое-то ощущение, что ну все, я в это не верю, этого не произойдет, это не так просто, то значит вот эти внутренние сопротивления, которые у меня появляются, они меня сбивают с моей цели, с моего пути. Это говорит о том, что опыт моих предков ранее не знал, как к этому прийти. И поэтому появляются сомнения. Это всего лишь незнание моих предков о том, как прийти. Незнание – это не значит, что нам с вами нужно бросить и вообще перестать уйти. Это вообще не значит, что нужно отказаться от этого пути. Незнание – это просто отсутствие пробы даже шагов. А для нас с вами очень важно делать эти очень первые шажочки, потому что осознание – это и есть понимание того, что предки не знали и не ходили. И поэтому предки запретили. А теперь, когда вы осознали, то вот что получается. Вы будете делать первые шаги. И первые шаги, которые вы будете делать, вы так раз первый шаг сделайте и попробуйте. А как здесь мне попробовать пройти и пожить в этом новом состоянии? Вот здесь пару шагов, вот так, уже получше, хорошо, попробовал. Иду следующие пару шагов делать. То есть мы в сторону своей цели, своих желаний, своих амбиций должны делать ежедневно малюсенькие шажочки. И в этих шажочках мы не должны ощущать себя разочарованными и сказать: ой, ну все, я вот сделал только один шаг, а до моего самолета мне еще далеко, и это вообще все немыслимо, это все вообще непонятно, бессмыслица полная, я не знаю как и что. Вот эти все сомнения, вот эти все мысли, а я медленно, наверное, иду, а кто-то идет быстрее, вот эти все сравнения, дуальности, их все нужно оставить. Нужно поставить на всем этом паузу, перестать туда направлять свое вообще внимание. Направляйте, пожалуйста, внимание на те маленькие шаги, которые вы сделали. Пусть они для вас кажутся огромнейшими. Потому что если сравнивать ваши маленькие шаги в разрезе вообще всего вашего рода, то вы просто гигант, мчитесь, вы просто спринтер летящий, ракета. Потому что род 30 тысяч лет жил и ни разу не сделал этот шаг. А вы сделали этот шаг вообще впервые в вашей генетике в течение 30 тысяч лет. Вообще представьте на одну секундочку. Вы для рода самый быстрый человек на этой планете. Поэтому каждый ваш маленький шаг в сторону
в сторону движения, в сторону нашей амбиции, в сторону принятия, даже сам процесс принятия этого, даже сам процесс того, что я подумаю об этой мечте, она мне приносит высокочастотное состояние удовольствия какое-то, и я на фоне этого удовольствия сегодня проживу один день, это уже плюс, это уже немыслимый плюс. Это уже можно поставить такую галочку, да, день был сделан, да, это супер. И мое ощущение, да, плюс. Поэтому существует несколько правил, с помощью которых необходимо двигаться и идти в сторону реализации как раз собственных амбиций. Значит, прежде всего, я выписала эти правила, запрещено отказываться. Запрещено отказываться. Мы с вами это решили. Мы не отказываемся. Второе. Двигаемся мелкими шажочками. И за эти мелкие шажочки всегда себя похвалили, всегда себя преувеличенно что-то себе немножко добавили, сказали, ты молодец. Как бы вам это страшно и некрасиво, и непонятно звучало в вашей генетике, напомню, это впервые вы делаете, первые шаги, и вы продолжаете их делать. Поэтому они кажутся вам дико странными, страшными, непонятными. Но мы их продолжаем делать, потому что они вам непонятны, потому что непривычны. Третье. Значит, подсознание выделяет именно по чуть-чуть, как бы разрешает вам двигаться. И наш крокодильчик говорит, ну ладно, вот этот шаг сегодня разрешу тебе, ну попробуй, давай, двигайся. Потому что, когда вы делаете большие шаги, вам для этого нужен будет нанотрансформатор, терапевт, вам для этого нужно будет метод определенный, обучение наше, сессии, с помощью которых вы движетесь семимильными шагами, поддержка, то есть профессионал, вам нужно разгружаться, потом загружать новые нейронные связи, это новые знания обязательно, то есть это целый комплекс, это целый профессиональный подход к этому. Когда же вы движетесь малепусенечкими шагами, вот вышел, чуть-чуть пошел, чуть-чуть, еще чуть-чуть пошел, но каждый день, либо в день, даже несколько действий, которые вы совершаете в направлении реализации своей амбиции, вы не заметите, как произойдет, но ваше бессознательное отпустит это все, разрешит и начнет эту энергию, которую вы через направленное внимание направили и движетесь туда к цели, начнет ее тоже проталкивать, как бы ваше бессознательное согласится с вами, пойдет с вами в этом направлении. И четвертое, самое важное, что вы должны знать, что это заряд. Вот этот заряд, который вы обретаете, который вы, когда вы ощущаете, закрыли глаза и ощущаете свою амбицию, вы ощущаете некоторое состояние внутреннего комфорта, этот заряд, вот это состояние, которое вы ощущаете, оно вам дает вообще эволюционный процесс развития. И вы с помощью этого эволюционного развития начинаете двигаться. То есть это все очень важные в вашей жизни события. Мы ни в коем случае не оставляем свои амбиции. Почему мы их не оставляем? Потому что я в следующем видео расскажу, в видео следующем, мы их не оставляем. Почему мы их не оставляем? Потому что я именно в следующем видео вам расскажу, как это связано с нехваткой, как это будет связано вообще с осознанием происходящего, как это будет связано с вашим развитием дальнейшим, как это будет связано вообще с вашим выходом на новый способ жизни. Потому что ваши амбиции, ваши желания жить прекрасно, хорошо, красиво, чисто, энергетически, может быть там с принцем, может быть там жить в горах где-то Швейцарии, может быть жить на берегу моря, океана. Это то, что вас всегда выведет в жизни к действительно осознанию, к действительно вашему предназначению и действительно вообще к вашей реализации вас и к вашему ресурсному состоянию. Поэтому мы не отказываемся, как бы нам страшно не было, как бы нам непонятно не было, даже если с нами никто не идет, даже если мы идем одни, даже если нам кажется, что нам хочется помощи, нам никто не помогает. Все это буду рассказывать в последующих видео. Поэтому пристегните ремни, готовьтесь к взлету нашего космического корабля. Будем лететь вместе и будем разбирать все по пунктам.